Пять. Пять лет. Ты учишься в садике, да? Ходишь, да, в садике? Ходишь в садике. У вас там бывают концерты, какие-то спектакли, утренники, где ты играешь? Утренники бывают. Ты кого играешь там? Однажды когда-то в утреннике играла, ну, на Новый год я играла обезьянкой. Обезьянка? У тебя слова там были какие-нибудь? Нет? Были. А ты какие? Помнишь их? Сможешь нам их рассказать? Ну, забыла чуть-чуть. Забыла чуть-чуть? А что ты помнишь? Ты какой-нибудь стишок подготовила? Ну, я для Деда Мороза приготовила стих. Давай расскажешь нам. Ну, что прошел. Он еще раз придет через полгода. Все ждем. Полгода? Да. Ну, еще чуть-чуть и будет полгода, скажем. Ну, давай расскажи нам все равно новогодний стишок. Ладно. А это про что? Про елку? В лесу родилась елочка. Давай. Добрые, волшебные моменты новогодний праздник нам несет. Ёлка, поздравления президента, бой курантов и гуляния в Новый год. Ёлка нас к себе огнями манит, Дед Мороз подарки нам несет. Счастье, в эту ночь в окно заглянет и останется у вас на целый год. Молодец. Долго учила? Стишок. Очень долго. Очень долго. Ну хорошо. А какой у тебя любимый мультик? Какой? Маленькая пони. Маленькая пони? Маленькая пони. Ну, хорошо. Даже мой папа его любит. Даже папа любит. Вместе смотрите? Мы смотрим его всегда. Всегда? Да, каждый день прям. Вечером бывает, но всегда. Угу. Прекрасно. А ты бы хотела в съемках участвовать? Скользя в луче пылинкой золотой, я сам себя отдергивал, постой! Но солнечным лучом, летя вперед, себе кричал я, продолжай полет. Я утренний туман, вечерний бриз, я голубь, тихо севший на карниз. Я ветер в облаках, летящий снег, прибой у берега и скальный брег. Рыбак я, мачта, парус, руль и киль. И риф, который всех их утопил. Я клетка, говорящий попугай. Молчание, мысль, слово, крик и лать. Во флейте проносящийся воздух и пение ее творящий дух. Кремневая искра и блеск руды, роса с утра влетевшая в сады. Я пригоршня бриллиантов в волосах, я пригоршня бриллиантов в небесах, я всех небесных тел, бесшумный лед, все существа земли наперечет. Я исцеление мира, гибкий ум, взлет и паденье, мистик, вольноту. Все то, что есть сейчас, чего нет, я копия твоя и твой портрет. Ты, знающий суть слов, желал один, ты, кто во всем, что в мире, ты один. Скажи мне, кто я, удали мои мечты. Скажи, что это правда, я есть ты. Чудесно, молодец. Как ты так запомнил такой большой стишок? Долго учила? Тоже долго. Хорошо. Здорово. А ты все поняла, все, что ты рассказала? Ну да. Молодец. Спасибо большое. Спасибо.